Тренер будивальника Ивган Викторович Мурзин, тренер, что вы скажете, а за рахунок чего сегодня удалось выработать? Ну Игра так была равна, очень много было равного счета. Я даже написано, 11 раз менялся лидер, 12 там было. И такая нервная игра была. Я думаю, что за счет в первую очередь, наверное, защиты потому что и в концовке лучше защитились. И я думаю, что все-таки защитой мы по немножко выглядели в концовке. В основном, наверное, это. Проиграли подбор, причем хорош, с хорошей разницей проиграли. То есть есть над чем работать. И я думаю, что появление Завадского немножко разгрузит. Анисимова, потому что Благодарность ему отдельная, отыграл столько, реализовал штрафные, хотя у него бывают иногда проблемы с этим делом. Поэтому благодарность ему и всей команде за работу, за дачу. Порадовали зрителей. Я думаю, что на такую игру намного интереснее смотреть, чем смотреть игру предыдущую Запорожье. И поэтому всех поздравляю, с победой. питание? Забадки ну, можно ожидать, если он хорошего более-менее на форме, что он уже в кубке начал сыграет или пока еще не ясно. Все зависит, во сколько он прилетит. Я хочу, чтобы он поехал. Потому что все-таки, видите, Анисимов сегодня 34 минуты отыграл, и для него это тяжеловато. Там закрывает вопрос определенные, поэтому там перелет. И он с ночи, с воскресенья на понедельник, он должен пройти медкомиссию. Дякую вам еще раз, Спасибо.